Что с микрофоном, не подскажешь? Он зараза шипит, что ли? Не знаю. Звуковую карту купить не пробовал? Ой, да пробовал я купить эту звуковую карточку, но она все равно гудит, что ли, я не знаю. Так тебе нужна норм-карта? Ну знаешь, типа, садишься за озвучку, потом, типа, ну, записал, слушаешь ее, и она гудит. Она гудит и гудит. Мерзость. Я также пробовал использовать разные фильтры и всякая такая херня, но не срабатывает. Оно все еще гудит. Типа говорит, нет, чувак, это, ну, иди поспи. Короче, хрен знает, что делать.